Дом э, Натальи Эрнестовны Винкер. Самое интересное, что открытка создана в 2013 году и написано Дом Винер. Вот. И вот эта ошибка, она долгое время, так сказать, и кочевала из одного, из одной статьи наших краеведов в другие. Вот, вот, говорю, совершенно случайно начинает докапываться. Вот я столкнулась с тем, что это дом таки бункер, и, в принципе, и... А сейчас какой а? а сейчас его нет. Он есть. А какой то дом? Вот этот, который с башни. так это какой? Который ты когда вроде просвет, это? Да. Это он и есть. Вот это, вот это гостиница раньше, там где гидромет. гидромет. Да, Рядом, вплотную. нет. Вот этого, здания, этого здания нет. да, Одесская гостиница, дом Винкертов был между двух гостиниц, дом сам был, очень хорошо его описал Сергей Дьяченко в, как бы в книге «Улицами старого города», он был построен в морской тематике, здесь украшен всякими медузами, горгонами и так далее, вот. ну вот я говорю, что он сдавался. А Почему написал Зазуля, что жил поэт в одном из номеров гостиницы? Вот, наверное, потому и жил, потому что э, дом сдавался, я так думаю, что вот там жил генсеконфу и так далее. А, скорее всего, что поэту выделили там.